забыть, что я переселенец, забыть, что я потерял там, место жительства, квартиру, работу, друзей, воздух, которым я дышал, свет, который я видел, не получится. Это чувство бессилия, злости на свою страну, которая, в общем-то, могла ликвидировать, в общем-то, очень такой слабый мятеж в Донецке, который только начинался тогда. И мне все время хотелось, чтобы вот Украина пришла. Но Украина так и не пришла. На первоначальном этапе, вот прошлый год, это было состояние подстреленной птицы. То есть вот раненое крыло. Вот сейчас ощущение такое, что крыло подзажило. Начинаем взлетать. Ну, я как... Я психотерапевт, я экономист, я преподаватель в Национальном техническом университете, еще психотерапевт. Здесь я веду прием клиентов, запорожцев, те, которые страдают от каких-либо эмоциональных расстройств, химической зависимости. Здесь небольшой кабинет, пойдем Мы здесь не большой какой-то клиентской базы нет. Пока настолько начинают узнавать. Во-первых, есть землячество вынужденных переселенцев из Донецкой Луганской области, и Луганской областей, самопомощь, которую мы, собственно говоря, приглашаем людей для того, чтобы они сами себе помогали. Классическое определение психотерапевта – это раненый целитель. Если сам не ранен, не прожил через это, не поможет. Образ такой был, знаете, подстреленного, подстреленной птицы. То есть птицы, которая ранена крыло ну, можно сказать, мы не упали, не разбились, да, выжили. Но на самом деле было очень тяжело, сейчас тяжело, потому что очень много неопределенности, много обиды, естественно. Прощение – один из путей, по которым нужно прийти к личностному ну, миру, что так сказать. Но у вас все с этим в Нет, конечно. Нет, конечно. Нет, конечно. Но это процесс. Это просто путь. То есть невозможно сразу вот сказать, а я вот простил его, чтобы щелкнуло, и все. Такого не бывает. потеряли там квартиру, мы потеряли знакомых, друзей, воздух, свет, который там светил, ну, по-другому что чем здесь. Но здесь тоже оно все есть. То есть мы адаптируемся потихоньку. Постепенно, постепенно, постепенно появляются знакомые, друзья. У меня ни разу не было какого-то напряжения внутреннего, что я приехал куда-то не туда, что это не мое. Вот этого чувства отчуждения у меня не было. Более того, я всегда вот чувствовал себя более динамичным, чем вот многие жители Запорожья. Они немножко еще вот спят, такой сонный советского типа городок. А в Донецке этого тоже было много, но в общем-то ну как бы внешность, по крайней мере, была более такая вот солидно-западная, имитационно-западная. Здесь больше советского, такого сонного еще. Я поэтому чувствовал себя порой более динамичным. Да мне спасаться надо. Мне надо жизнь свою спасать. 22 апреля я ехал дочка на соревнования в Луганске и как раз нам сказали, что появились зеленые человечки в Славянск. А я видел их. Я видел, я за день до этого, я ходил, занимался спортом, восточными единоборствами, они уезжали из Динамо. Я видел этих мужиков с усами, какими-то каких-то непонятных папахах, вот, в защитной одежде, я понял, что... И они говорили, вот Славянск, рай Видимо, они ехали туда, в Славянск. Но это были старики какие-то пожилые, видимо, работники каких-то, то ли спецслужб, то ли, может быть, охранных агентств. Я не думаю, что они могли составить реальную угрозу, ну, какому-то спецназу, который мог бы это все ликвидировать. Я не понимаю, почему со Славянском так долго все было. Но вот так произошло. Я думаю, что резкие, понятные, четкие действия, то же самое произвели бы действия, как было в Мариуполе. Ходила группа людей в балаклавах и снимала в центре украинских флаги. Но я их посчитал. Их было порядка, наверное, 50-60 человек. Ни один милиционер не вышел, ни один человек не выстрелил, даже воздух. То есть ни один не сопротивлялся. В мае месяце я уже видел чеченцев, которые ездят в грузовиках с автоматами. Уже мне кто-то кричал, что мы к тебе придем, убьем тебя в НДР. Да? Когда бомбили аэропорт. Э, ясно стало, что уже власти нету, сняли украинский флаг в центре города. И 6 июня мы э, с семьей решили уехать сначала в отпуск. Мы были в Днепропетровской области два месяца. Выбирали город и... Ехали сюда. Лично по отношению к моей семье никогда никакой дискриминации нет. И мы ее как бы никому не проявляем. Мы здесь, в Запорожье, вот устроены, как мне кажется, неплохо. Я работаю в техническом университете преподаватель, Я экономист, кандидат экономических наук, ко всему прочему еще. То есть психолог и психотерапевт это второе образование. Да, моя жена хороший очень специалист по детскому массажу. У меня уже достаточно клиентов здесь в Запорожье. Это жена настояла, просто сказала, уедем, давай уезжать. Потому что, ну вот, причем она опередила меня. Мне уже было очень, ну, после вот этих вот грузовиков с чеченцами, уже что-то было совсем такое тяжелое внутри, но я еще не колебался. Дети пережили, естественно, у них тоже эта травматичность. Но травматичность была бы больше, если бы они, например, попали где-то под бомбежку. Так, травматизм был, да, смена всего, они очень долго скучали, сейчас скучают по Донецку. Но на самом деле, мне кажется, все-таки вот пик какой-то вот, и низ, пик низа пройдет. На первоначальном этапе, вот прошлый год, это было состояние подстреленной птицы, то есть вот раненое крыло. Вот сейчас ощущение такое, что крыло подзажило. Начинаем взлетать. Ну, я конкретно говорю о своей семье, о своих друзьях переселенцев, о знакомых. То есть возникают планы, проекты, никто не хочет сидеть, просто вот сидеть и ждать эту помощь. То есть вы не простили пока? Вы так эмоционально об этом говорите. А, смотрите, в чем дело. Я действительно не простил, ну, наверное, вот часть меня, она хотела бы вернуть в Донецк. Потому что, ну, у меня забрали квартиру, у меня забрали многое. Вот. Я считаю, что люди, которые это сделали, они лишены просто еще и чего-то, но ну, на перспективу. Какая перспектива Донецка? Какая идея? Исламское государство? Или что? Ну, что, что конкретно они, большевицкое коммунистическое общество, что они хотят построить, да? То есть это явно заранее будет серая зона. Мне жаль. На сегодняшний день у меня значительное количество знакомых, друзей, ну, проукраинские настроенных, но по материальным причинам не смогших выйти. Но они же есть. Какая часть их есть, я не знаю все таки в целом. Но они есть. И есть люди, которые там остались, они принимают это. Но они мои близкие, они родственники, и мне приходится с ними жить. Но первое, что я делаю, я перестаю разговаривать с ними на Но это первое, что нужно сделать, чтобы ну, отрезать свою психику от вот этого напряжения. Были, конечно, странные случаи в этом. Как бы я пережил их. То есть мне пришлось в прошлый год очень сильно конфликтовать. Людьми. это очень серьезный факт, он прошелся по семьям, то есть поделили семьи, я думаю, что это надолго, но возможно это должно было произойти, какой-то вскрытый народ вскрылся, и у меня тоже, я могу простить, но я вернусь в Донецк только под украинским флагом.